Запорожье всегда было Украиной. Дальше запорожской казаки. Обязательно. Сейчас такое время, когда нужно мобилизировать, поднимать моральный по третьей части дух. Но я думаю, что у запорожцев его достаточно. Мы генетически вольные, свободные люди. Но лишний раз напоминать о себе нужно обязательно. Хотелось бы на вопрос, если внуки спросят, папа, ба, дедушка, чем ты занимался, когда происходили эти события, ответить и ответить то, чем мы могли профессионально. Кроме тех еще вещей, которыми каждый из нас занимается, чтобы сохранить суверенитет, ну и неделимость нашей страны.